вот так вот мы делаем приставочку Game Gear от Sega. Какого она? 1900 какого-то года. Портативка. Представляете, у Sega была 8-битная портативка у Sega была. Вот такая вот. И вот, ребята, это получилось. Мы восстановили ее, поставили IPS-экран, восстановили полностью плату. Ретро-гейминг. Никогда еще не был. Ох, как тяжело пленка отдирается с IPS-экрана. Смотри, какая штука. И все работает. Корпус, конечно, побитый немножко жизнью. И делать еще есть что. Надо будет заменить батарейки на лепошки и поставить звуковую плату. И все. Крутяк.